Какое счастье, что я просто женщина. Я бабушка, я мать, жена и дочь. Душа моя навек с любовью венчана, и я готова каждому помочь. Какое счастье, что могу быть сильною, перенести все тяготы судьбы, могу быть яркой, заводной и стильною, а иногда спокойной, слабой быть. Какое счастье, что могу расслабиться, кокетничать, в капризах сморщив нос, могу прощать и улыбаться, нравиться, порою быть упрямою до слез. Какое счастье! Не дал Бог мне зависти, не привередливо, не помню зла, ценю добро и маленькие радости, обиду пересилить я смогла. Какое счастье, что во мне намешаны добро и нежность, ревность, идеал. И пусть лишь из ребра Бог создал женщину, она всегда начало всех начал.